Друзья, приветствую вас на канале Словения с Хельга Вайт. И перед тем, как мы начнем обсуждать с вами новости уходящей недели, призываю вас подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео и поделиться своим ценным мнением в комментариях. Врач-ортодонт, собственница крупной стоматологической клиники Майя Овсенник, купила особняк с более чем тысячелетней историей почти за 3 миллиона евро. Все бы ничего, ведь частные стоматологические клиники зарабатывают очень хорошо, но есть нюанс. Данная стоматологическая клиника Ортос получала большую часть прибыли от фонда государственного медицинского страхования за каждого обратившегося клиента в эту клинику по страховке ЗЗЗС. Каждый работающий человек ежемесячно выплачивает в фонд государственного медицинского страхования страховые взносы. Вывод предлагаю вам сделать самим. Кстати, очередь к ортодонту в Словении по срочным случаям составляет 2 года. А если случай не очень срочный, то к ортодонту вы попадете не раньше 2029 года. В одной из групп Фейсбука появился запрос от мужчины, который искал возможность фиктивной временной регистрации по адресу. И, как говорится, спрос рождает предложение. Нашелся человек, который откликнулся на данный пост и предложил временную регистрацию за 400 евро. Мужчина, недолго думая, заплатил 400 евро и получил договор аренды и справку о временной регистрации. Но во время регистрации своего автомобиля обнаружилось, что данная прописка не проходит по базам. Недовольный клиент обратился с договором аренды и справкой о регистрации в администрацию города Вырхника, где была у него прописка. И в администрации города Вырхника подтвердили, что прописка фиктивная и не проходит по базам. После этого он обратился не в полицию, а в группу Facebook, где просил совета у пользователей, стоит ли ему обращаться в полицию или нет. Но его опередила администрация города Вырхники, которая за него это сделала. Сейчас полиция разыскивает человека, который сделал поддельный договор аренды и справку. Ему грозит до 3 лет лишения свободы, а также ответственность лежит на человеке, который заплатил за эту справку 400 евро. Возможно, теперь у человека есть шанс получить бесплатное жилье и прописку от государства на срок до 3 лет. В маленьком хорватском городке Цветлин, прямо на границе со Словенией, полиция обнаружила у 66-летней женщины в доме склад с оружием. Прокуратура предъявила ей обвинение в незаконном хранении, изготовлении и приобретении оружия и взрывчатых веществ в доме. При обыске дома, среди прочего, были обнаружены 2 сигнальных пистолета, переделанных в огнестрельное оружие, 5 самодельных винтовок, 2 самодельных пистолета, автомат и полуавтоматическую винтовку. Непонятно, что же заставило взрослую 66-летнюю женщину на склоне лет заниматься оружием. Или это слишком опасный регион, или, возможно, слишком маленькая пенсия. В 24 муниципалитетах Словении обнаружено повышенное содержание газа радона, который проникает через пористую почву в воздух, а также может проникать через фундаменты в помещения. Например, в одном известном большом школьном центре в городе Новое Место измерили содержание радона в классах, и оказалось, что содержание радона превышает более чем в 10 раз. Максимальное допустимое значение всего лишь 300 беккерелей, а в одном из классов данной школы значение было 3700 беккерелей. Самое ужасное, что нельзя почувствовать присутствие этого газа в воздухе, и он является одной из самых частых причин возникновения рака легких. Угадайте, какая марка автомобиля стала самой популярной в Словении в 2024 году? Больше всего легковых автомобилей продал Volkswagen – 7924 автомобиля. За ним следует Renault – 5910 автомобилей и Skoda – 5538 автомобилей. Среди отдельных моделей наиболее популярными у словенских покупателей стали Renault Clio, Skoda Octavia, Renault Captur, Peugeot и Шкода Кодиак. Мой гибридный Citroën не попал ни в одну из статистик. Словенцы не спешат переходить на электрические автомобили. В 2024 году покупка электрических автомобилей снизилась аж на 27% в сравнении с 2023 годом. Количество автомобилей с гибридным приводом практически не изменилось и составила 3233 автомобиля. В четверку самых продаваемых автомобилей с гибридным приводом входит Toyota Corolla, Toyota Yaris Cross, CHR и RAV4. На 5-м месте Ford Kuga.
Чудо не случилось. По крайней мере, в Словении электрические автомобили не захватили рынок. И это и понятно. Электрических зарядных станций очень мало, и они всегда заняты. А также нынче электричество является дорогим удовольствием. В среду вечером жители маленького городка Домжале были обеспокоены летающим над их городком полицейским вертолетом. Оказывается, бдительные соседи сообщили в полицию, что в соседний дом проникают несколько грабителей. Полицейские в считанные минуты прибыли на место происшествия и задержали преступников. Но одному из них удалось сбежать. Его-то и разыскивал вертолет, и до сих пор его не могут поймать. Грабителями оказались иностранные граждане, но это не была невинная кража со взломом. Оказывается, грабители искали незаконные вещества, не будем говорить какие. Сейчас данный дом по периметру оклеен полицейской лентой. Такого не происходит при обычных ограблениях. Ну и в конце традиционно новости погоды от Алисы. Алиса, какая погода будет в Любляне в понедельник? Завтра в Любляне от -4 до +2, облачно с прояснениями. Спасибо. Какое приятное слово. На здоровье! Друзья, на этом мои новости подошли к концу. Не забывайте, пожалуйста, подписываться на канал, ставить лайки и делиться своим ценным мнением в комментариях. Пока-пока, до новых встреч!